Чего, Маш? Ты думаешь, я что-то раздаю? Если буду что-то раздавать, ты знаешь, ты всегда первая получаешь. Моя золотая девочка. Кто-то мне сегодня писал комментарий, что я получаю удовольствие. Да, это правда. Сейчас расскажу такую историю в своей жизни. Ну, когда мне было лет 14-15, мы ходили на дискотеку. Ну, как обычно, как все люди, да, дети, подростки. Ну, всегда это иду с парнем. Темно, дискотека же ночью, все понятно. И как бы парни, ребята, ну, все мы, много нас. Идем. Я в темноте как свистну. Все в шоке. Кто это? Кто это? А я молчу и смеюсь только. Потом до них доперло с 5-10 раза в итоге, что это я. Я тогда не понимала, зачем мне это нужно вообще. Потом я человек с образованием, училась. Не могла я понимать, зачем мне это нужно вообще. Есть мужчины, которые не умеют свистеть даже, это правда? А вот, ой, как подуло. А потом вот оказалась, какая нужная вещь для меня по жизни. Без свиста вообще никак, потому что они у меня дрессированы под него, так скажем. Они находятся, ну, в траве, пасут, да. Половина стада вышла, я свистнула. Все, они все остальные выбежали. Поэтому вот так вот. В жизни что-то дано для чего-то.